Спустился вечер, крыши обнимая, срывает листья осень, как палач. Дурман сентябрьский смело разгоняя, на сцену вышел молодой скрипач. Поклоном оборвав аплодисменты, как будто бы совсем забыв про мир, он как актер из яркой киноленты на сцене жизнь прекрасную творил. Там было все, и смех, и боль, и грозы, там были море, город, корабли, там были девичьи цветы и слезы, мужские планы, мамины мечты. Сентябрь ловил и прятал где-то ноты, вечерний город красками кричал. Закончил. Под багровым небосводом стоит артист, стоит осенний зал. Он сухо отвечал на комплименты, внимания на цветы не обращал. Сквозь свет софитов, гром аплодисментов, артист упорно чей-то взгляд искал. Нашел. Скрипач в волнении поклонился, поднял глаза, все замерли на миг. Тут каждый взор назад оборотился. Среди толпы стоял седой старик. Смотрел на сцену строгим, ясным взором, орущий зал в молчании утонул, а тишина уже кричала хором. И тут он улыбнулся и кивнул. Горячим фейерверком мир взорвался, скрипач горячих слез не утирал. Он публику и осень не боялся, одну улыбку он желал и ждал. Один кивок без роз аплодисментов, лишь строгий добрый взор из-под очков. И не нужны людские комплименты, так важен взгляд учителя. Без слов. Мы все артисты, учимся, играем на сцену каждый день, как по часам. Мы восхищение требуем, желаем, забыв направить взоры к небесам. Мы так зависим от людского мнения, они решают тлеть или гореть, а надо ждать от Бога одобрения, и на людей нам лучше не смотреть. Аминь.